Beautiful, I think that life is beautiful. You wanna see your friends, but you're stuck inside a hospital. Doctor walks in and he tells you that it's terminal. Tumor in your... Друзья, всем привет! Решил записать для вас полезное видео по замене масла в автомобиле Toyota Chaser в сотовом кузове с двигателем 1GZ GTE. И для этого нам понадобится моторное масло. Мы взяли две баклажки по 4 литра фирмы Mobil. Масляный фильтр фирма Vic. Достаточно неплохая фирма, и нам она очень нравится. Ключ с головкой на 14. Желательно трещотка, чтобы это была. И баклуша для слива масла. Вот она. Ну и, соответственно, понадобится еще одна пара рук. Так они же у тебя из жопы растут, братан. Какая разница, откуда они растут, если они золотые? Ладно, уговорил. Начинаем работу с прогрева двигателя. Для того, чтобы тот шмурдяк, который скопился у вас за эксплуатацию предыдущего масла, вышел вперемешку с маслом в ваш тазик. Вот он. Затем откручиваем пробочку, чтобы масло не плюхалось у вас по вашему тазику. И быстро спускаемся вниз, моментально быстро. Далее находим на картере сливную пробку и срываем ее. При сливе масла будьте очень осторожны для того, чтобы не обжечься. Оно же горячее, мотор уже прогретый у нас. Поэтому будьте предельно осторожны. Слушай, ну прям туговато здесь идет. Хорошо. Оп. Сейчас пойдет, значит. Вот. Вот она. Вот она, рыба моей мечты. Вот она. И оп. Нам даже не понадобился магнитик. Давай покажем магнит. На случай того, что если кто-то уронил пробочку, можно воспользоваться вот такой штучкой, не отчаиваться и достать ее потом. Вот так вот. Хопа. И все. Он всегда при мне. Немножечко ждем. Немножечко прям немножечко. Когда напор сливаемого масла с картера уменьшился, переходим к снятию масляного фильтра, который уже отжил свое. Честно сказать, вот каких я жопошных мест не видел у фильтров на разных машинах. Но здесь, по-моему, вот она рыба мечты. Здесь он, по-моему, самый жопошный. Жопошнее просто не придумать. Сейчас рука вся будет в масле, жопа будет в масле. Короче, вот она. Оп, вот рука в масле. Как его вытащить отсюда тоже, я хер знает, пока я его просто положу, пускай стекает. Будем сейчас искать место, как его вытащить, потому что оператор занят другими делами с переноской. Вот так. Вот оно. Место, где я нашел, как его вытащить. Оп. И вот он, старый фильтр. Тоже фирмы Vic. В баночку его. Следующий наш шаг — это установка масляного фильтра. Открываем нульцевый фильтр. Достаем его. Снимаем вот эту вот плевочку. Оп. Открываем новую баклаху масла. Аккуратненько убираем в стороночку эту пробочку. Вот так. Срываем вторую плеву. Вот она, девственная. И один из важных факторов перед установкой масляного фильтра, вот эту вот прекрасную резиночку, нужно вот так вот по периметру, вот этим пальчиком, вот этим, смазать маслом. Берем, засовываем пальчик в канистрочку. Вот так вот. Вот он, у меня он просто рабочий, до дна достаю. Вот он. Оп, оп. И пошел. Вот раз по периметру. Делается для того, чтобы при установке этого фильтра вот здесь вот эта шуба вот так вот не завернулась наизнанку. И когда вы поехали, отсюда через это отверстие может вытекать масло. И вы поймаете неприятный стук в двигателе. Вот так вот. Смазали.
Кто хочет, может наливать в фильтр масла. Ну, если вы суеверные, наливайте. Я, например, никогда не заливаю. И начинаем его сюда теперь пропихивать. Так, это очень сложное дело, поэтому, наверное, лучше обратной стороной сюда. Вот так. Вот он. И пошел, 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 пошел. Ага, вторую перчатку зафаршмачил. И закручиваем его. И вот закручиваем и посмотрите, чтобы резиночка нигде не торчала. Вот так. После того, как установили новый масляный фильтр, затягиваем сливную пробку. Для того, чтобы лучше убрать масляные потеки, есть один способ, как это сделать. Берем авиационный керосин, ну или кому как удобнее, просто керосин, и запшикиваем все это место керосином. Объясню для чего. Но это все делать после установки масляного фильтра, не забывайте. Для того, чтобы керосин уберет все масляные потеки вот с этих элементов. Здесь все у нас в масле было после снятия фильтра. Посмотрите, что сейчас. Это мы еще не протирали. Смотрите, все чистенькое. Керосин не вредит ни резинкам, там, ничему вообще. Потом это все вытрется, уберется грязь, будет все как будто только с конвейера съехало с салона Toyota в Японии. После того, как затянули сливную пробку и установили масляный фильтр, приступаем к заливке масла в ДВС. Сюда заходит 6,2 литра. Вот оно, как слеза младенца пошло. Вот оно, вот оно. Бульк, бульк. Слышишь? Бульк, бульк, бульк. Да, да. Вот Там, по-моему, оно... Слушай, мы пробку не затянули, оно же в подвал капает. Иди быстрее, крути пробку. Прикинь, реально капает. После того, как залили масло, закручиваем. Залили масло, проверили уровень, выставили уровень. Закручиваем крышечку и идем запускать двигатель. Поворачиваем ключ. Смотрим на вот эту лампочку красного цвета с масленочкой. И заводим двигатель. Запускаем двигатель. Он погас. Все в норме. После того, как заглушили двигатель, подождали несколько минут и проверяем уровень масла. Видно что-нибудь? Да. На этом все. С вами был Санчо Панчо Диего Марадона. Подписывайтесь на наш канал. Обязательно оставляйте комментарии. Может быть, я что-то сделал не так. Врубай его нахуй, заебал ты, GZ меня уже, везде эти GZ суют, выгоняй его отсюда, поехали домой, меня дома кот ждет.